І приходимо до розмови з нашим гостем Олександра Ршміділова, політолог, і кандидат філософських наук. Вітаємо вас Вітаємо у ці студії. Пані Олександра, і хотілося б почати з вами стосовно законів. От наш минулий гість сказав, що закони вони чудові, але немає механізму Закони про люстрацію та антикорупційні закони. Так вони чудові. От чи погоджуєтесь ви з цією думкою? Тому що ми знаємо, що президент говорив, що звісно там вони потребують вдосконалення, і а, насправді там є над чим ще працювати ну, розсматривати походу. <coughs> Перше антилюстраційне, да ілюстраціонний закон а, там є свої нюанси. Первых потрібно уточнення щодо суда. Мені санські комісії заключення требується. Тобто там є ряд своїх моментів, які нужно. Уточнить, прекрасный или непрекрасный закон? Закон должен быть, ну должен выполняться. Мы сталкиваемся с тем, что ну, в нашем демократическом обществе всегда мы находим лазейки. Вот когда мы перестанем искать лазейки еще на моменте принятия закона, все будет отлично. С закона можно знать и лазейки? Конечно, обязательно. Ну, начнем первично. Принят закон, он не был опубликован вовремя он затягивался, туда должны будут вносить... То есть, скажем так, это шабло, общая канва. А, все, весь механизм будет прописываться еще дополнительно и вноситься еще под законными актами, да, там поправками и всем остальным. Когда он будет вноситься, успеем ли мы это сделать 14-го лета будет уже делать новый парламент. То есть уже затягивается процедура. Если это будет в декабре уже с новым парламентом, ну прекрасно, что мы его приняли. новый парламент, да, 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 прекрасно, что подписал президент. Да, мы получили картинку красивую, визуальную, Мы увидели, как в э, Петр Порошенко в своем прекрасном кабинете с Малахитом его подписывает. А что будет дальше, мы не знаем. Самое а, до Цього в нас є інформація. Цей тиждень був багатим на пікети. Вівторок під стінами парламенту їх було чотири. Один з них влаштували вимушені переселенці з зони АТО. Свою акцію вони назвали життя на валізах. Від депутатів вимагали ухвалити закон про захист прав внутрішньопереміщених осіб. Зібралися і родичі полонених. Вони зажадали швидше визволити тих, хто потрапив до рук бойовиків. Ще на двох мітингах активісти вимагали від парламентарів проголосувати за пакет антикорупційних законів із собою про И помідори і після голосування закидали томатами фото тих депутатів, які не підтримали президентського законопроекту про антикорупційне бюро. І щоб країна бачила, що як ставлення людей до не проголосували знов за них за ті самі, які морди знову. Я вважаю, що це дуже, дуже впливовий може бути засіб до предвиборної у цих осіб. Бачу, ті, що в смітниках, ті, що закидані гнилими помідорами, що за них більше ніколи не голосували. Ну, есть такая теза митингуалинки, что все эти законы может быть только инструментом передвыборчей кампании. И че действительно они потом, после принятия, будут выполняться? Эти законы действительно являются инструментом предвыборных технологий. Ну, это нужно понять, принять и, ну, как бы я не вижу, что это нужно как-то обсуждать. Насчет того, что лица приелись, да, ну давайте смотреть несколько аспектов. Во-первых, Большинство из них могло спокойно выдвигать, как и делает, там, своих заместителей, братьев, сестер, сыновей, и при этом схемы будут продолжаться. Во-вторых, э, э, не все так критично, да? Люди, которые уже как бы на виду и, ну, на самом деле, по статистике э, избиратель э, знает э, и телевизионными лицами являются депутаты приблизительно 20 Всех остальных депутатов вы даже не знаете, даже по имену просто. Ну, поэтому э, это все крайне относительно. Насчет того, что иллюстрационные э, процесса. Двоякая ситуация. Во-первых, все равно нужны чиновники с опытом. Ну, как бы не хотелось. То есть, если вы себе представляете, что иллюстрация будет проходить как ток-шоу «Детектор лжи», то есть кто-то там рассказал пять вопросов, ответил правильно, неправильно и прошел иллюстрацию, это не так. Это процесс, это судебный процесс, или это будет расследование какое-то, это длительные процедуры. Кто сталкивался с... Что такое судебное разбирательство? Это не на один день. Давайте серьезно. Если по каждому депутату хотя бы будет проводиться следствие, у нас застопорится все. Лучше ну, выстачить на слитчах. Да, действительно. То есть это все ну, сложно это моменты. Если это будет процедура действительно тестирования психологического, а врете ли вы, ну, да, любые тесты, даже очень обученные люди, умеют проходить. Поэтому давайте э, понимать, что любые иллюстрационные процессы точно так же можно будет обойти. Дальше опять. А судьи кто? Кто будет входить в это бюро? Какие у них будут полномочия? На сегодняшний день уже идут разговоры о том, ну, на самом деле антикоррупционное бюро, есть уже информация, что будут иметь право носить оружие, да, а как они будут применять, а как они будут задерживать подозреваемых, ну, там есть очень много моментов. На самом деле, давайте вспомним несколько, ну, вот там, лет назад был у нас... Uh, ужас, ужас, когда появлялась у нас налоговая полиция, и все начинали говорить, боже мой, это же будут рейды, это же будут опять, ну что, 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 что же это будет происходить? А с антикоррупционным бюро, ну, ну, то есть mm -hmm, возможно, та, что та, та если это проблема. будет какой-то очередной карательный орган, просто для того, чтобы убрать ненужных, то тут вот вопрос. У меня гораздо, ну, такой вот, а кто будет выполнять, ну, те обязательства, допустим, чиновники среднего да, звена, которые-то, судьи, которые, ну, попадают непосредственно... А, есть уже обученные люди, есть параллельно программа, которая готовит чиновников на их место. Ну хорошо, вот вы уличили данную персону в том, что он не чист на руку. Кто заменит его? Если это будет его заместитель, ну поверьте мне, чаще всего в любой схеме, ну один ты ее не провернешь. То есть это должно уходить как минимум отдел, ну там еще как-то, ну, кто придет на их место? А, изменится ли у них схема их работы? Изменится ли их оплата труда? Ну то есть мы говорим, хорошо, вот сейчас... Сокращение чиновничного аппарата, оно происходит. Куда уходят чиновники? Есть проф... их э, э, перепрофилирование? Нету. Э, кто придет взамен? Новые молодые зеленые, которые ничего не умеют, ну так у нас и делаться ничего не будет. Но в принципе, если схема система не будет меняться, они очень быстро в нее адаптируются. То есть нам явно нужно менять систему. Что необходимо обозменить эту систему? А, первое, народный контроль, да, то, что мы говорим, вот э, у людей есть э, Запад, да, то есть если как бы, они хотят иллюстрационных. процессов, есть надо делать все равно публичными расследования, да, то есть доступ к информации. Давайте посмотрим любые западные новости. Если идет какой-то громкий процесс, любой там, криминальный, ну там, судебный, идет сводка, по крайней мере, мы точно так же в новостях должны получать сводку, что по данному человеку заведено дело, оно и там, идет процесс, чтобы общество чувствовало, что мы на самом деле из последнего у нас только громкий процесс был это разговор о суде над Компартией, хотя ну есть механизмы, боже, если бы кого-то уличили в, в том, что он э, ну там Должен нести криминальную ответственность, пожалуйста, отчитывайтесь перед народом. У нас, кроме заявлений, намерений громких, э, больше ничего не происходит. Ну, вот, вот ну, хорошо, кто слышал последние какие-то новости, ну хотя бы по вопросу компартии. Ну, ну такое формувание пошумели, по... да, пошумели, пошумели и закрыли. Причем, честно говоря, ну неужели это действительно был самый-самый громкий процесс? и Ну, там нашли козла отпущения. А остальные, где хотя бы, ну, должно быть, ну, у нас громкие дела должны быть, они. Вот, когда они появятся, тогда мы посмотрим, что и реакция на них общественность. Если общество будет удовлетворено, что вот э, список тех людей над ними будет, хотя, бы, ну, когда мы увидим хотя бы действительно первые списки тех, кто Надким должно бути хоча б розслідування начато, і якщо общество дійсні читаш то та ті публічні ті публічне, які бути. Олександр, ви дійсно говорити дуже конкретні а, зараз проблеми, і ми розуміємо, що це дійсно цілий спектр і комплекс дій. І все це безумовно має ще й підкріплюватись бажанням не тільки громадськості, але й тих, хто, до якого до кого власне і будуть вони звернені? А це дійсно питання дуже і дуже гостре. І я б просила вас також проаналізувати, коли це взагалі може бути реальністю після парламентських виборів, чи це також необхідний певний час, і чи можливо потрібно загострювати саме народний контроль і відповідно ось ці народні ілюстрації проводити частіше? От що може вплинути тоді? А, відповідальність виробляється... Ну, с, в процессе воспитания, скажем так, у нас отсутствует э, парламентская да, политическая ответственность, э, там, опять все варианты юридической ответственности. Э, их можно нарушать, потому что так делают все. Uh -huh. Первое, это как бы контроль, то есть ужесточение ответственности. Если у нас можно в суды не являться, переносить их огромное количество, находить варианты. Если у вас хороший юрист, вы можете затягивать любой судебный процесс годами, десятилетиями. Если мы будем понимать, что э, за вот такие затягивания процессов будут тоже нести ответственность и юристы, и непосредственно ну, как бы, те, кто находится там под следствием, участники все, э, тогда это будет ну, контролироваться. Опять-таки… Э, общественный контроль. Очень, конечно, нужен. Это должны быть, ну, Первое. Публичность всех расследований, особенно громких, да, если мы говорим сейчас о листационных процессах, да, или коррупционных процессах. А как вы, вы взагалі это Это необходимо сцену и, соответственно, листровать абсолютно все. Ну, вот. Ну, стрим як сейчас решено. обеспечить, это не проблема. Я не считаю, что нужно засорять эфиры, допустим, телеканалов, но то, что должно быть вещание онлайн, обязательно доступ кому нужно, чтобы он мог отсмотреть обязательно. У нас были громкие процессы. Мы все следили за э, процессом э, над Ющенко Янукович, да, мы смотрели все по телевизору, все ахали, у нас было такое ток-шоу, скажем так. Я не считаю, что это нужно постоянно, но для того, чтобы это можно было зафиксировать, есть службы, есть уже контрольные, допустим, общественные организации, которые следят за исполнением обещаний или следят за выполнением, то есть, чтобы они могли зафиксировать момент, как проходят, потому вы, что пока вы, они закрыты... Вы говорите про они... то, что необходимо делать, чтобы все это как-то сформировало а, систему, однако... Система еще не сформирована, но все работает. Скоротили уже 27 тысяч... Державнослужбовців зменшили видатки з кошторису на мільярд гривень за словами голови національного агентства з питань державної служби Костянтина Вашенка. Найбільше звільнили службовців у міністерстві соціальної політики 12% Та в державній пенітенціарній службі 15%. А от працівників МВС та Міноборони державна реформа не торкнулася через ситуацію на сході країни. Нацагентстві нагадують, головна мета реформи підвищення якості надання послуг. Отже, державні служби чекає. Нова хвиля скорочень. По центральному апарату згаданих органів відбудеться скорочення на понад 47% державних службовців, по територіальних органах на 16%, але це тисячі державних службовців, які будуть змушені шукати себе в інших сферах суспільної діяльності. Ось як ми бачимо, масові звільнення вже почалися. Як би ви могли це прокоментувати, ну... коли система ще не сформована, до яких наслідків це може призвести? Чи призведе це дійсно до покращення надання послуг? Uh, Ніскільки моментів. Во-первых, якщо це закращення просто бюрократичної структури, коли тобі можна? Какую-то либо бумагу подписать в пяти окнах, да, а ты ее будешь подписывать в одном. Конечно, это позитив. Если будут вводиться и продолжаться вводиться всевозможные системы единого окна, электронное заполнение каких-то документов, облегчение процедуры да, для потребителя, ну, или там, это, конечно, позитив. Вопрос в том, а куда пойдут теперь все эти ну, госчиновники. Да, это же все равно, если, я говорю, вот мы уже поднимали этот вопрос сегодня, есть ли программы по перепрофилированию, будут ли они обеспечены э, другим местом работы, или они просто ну, как бы сразу выбрасываются. Мы не знаем, что ситуация, официальная еще ситуация э, по статистике э, у нас не такая плачевная, неофициально у нас безработица на очень высоком уровне сейчас, то есть найдут ли они себя хотя бы Ну збуває була інформація від Федерації профсоюзів України, що на одну вакансію сьогодні претендують вісім безробітних. І дуже сильний навал все равно ринку труда по заробітній платі. Да? Тобто, навіть, якщо ми беремо біом полгоди назад. У нас доллар растет, а заработная плата у нас, на самом деле, посчитана до сих пор по 5. В лучшем случае. То есть даже не по 8, не говоря уже про 14,5. Поэтому как прожить на эти деньги, независимо от того, какую ты зарплату приносишь домой, да, это, ну, это проблема. Вопрос в том, дают ли человеку в руки ремесло. Потому что чиновники, они очень специфически заточены. Это люди, которые привыкли работать там, с 9 до 6. В определенном, ну, как бы, являются какой-то шестеренкой в механизме. Спишутся ли они в, в сектор, допустим бизнеса? Вряд ли. Смогут ли они что-то там свое открыть? Ну, тоже сложно. Найти сегменты, где у нас постоянно стабильная зарплата, кроме госучреждений, ну, очень сложно. То есть психологически это тоже ведь очень непростой момент. Хотя, ну, давайте, чтобы это была самая большая наша проблема в стране, как нам трудоустроить бывших чиновников. Если у нас это будет самый главный вопрос, мы будем встречаться только по этим, ну, дай бог. На жаль, сьогодні в нас є ще проблеми виборів, оскільки вже традиційно в Україні проходять вибори, і через два тижні українці мають зробити мають бути. Мають прийти на виборчі дільниці, і все ж таки зробити свій вибір. А як би ви могли окреслити основні ризики цієї парламентської кампанії, і чи можемо ми казати про те, що той розподіл, який завжди зберігався в Україні на умовно там помаранчевих та синіх, на умовно проросійських, про європейських, що він якось зберігатиметься і під час цієї виборчої кампанії? Які саме больші Ризики Різки в тому, що не оправдають опять довір'я, та самый большой риск, тому що надіжда на вибори, як навлінні на власти за що того, що прийдуть нові люди, решат новые, по Добре, вопросу. тоді. Питання буде трохи буде питання трохи іншим, враховуючи те, як сьогодні проходить передвиборча кампанія, чи є перспектива того, що все ж таки сподівання будуть виправдані? Скажем так, ситуация очень динамическая, меняется. Даже, допустим, если брать какие-то рейтинги, если мы смотрим там рейтинги месячной давности, рейтинги сейчас, они совершенно разные. То есть давайте доживем хотя бы еще там две недели, эти, там чуть больше, э, до выборов и посмотрим, потому что мол, ситуация может кардинально поменяться. Э, избиратель сейчас очень привередливый и меняет свои настроения постоянно. То есть э, сложно сказать... Э, пока Самый большой индикатор э, и маркер такой, это, конечно, как ведет себя все-таки политикум, что он обещает. От того, чем больше он обещает, тем менее он уверен в своей позиции. Потому что если был электорат стабильный, в который не надо постоянно подпитывать э, какими-то новыми обещаниями, плюшками и конфетками, э, там, гречкой и чем остальных подпитывают, э, значит... Не було б таких шатаній очень большої все равно процент людей не определился, А многие даже не хотіть іти нас... Повысить уровень доверия к выборам, это самое главное. И у нас буквально хвилина. Ви кажете, що багато людей не а, визначилися. какие темы, какая риторика будет найбільше впливати на их выбор? Это будет вопрос войны или мира? Или какой-то внешнеполитический вектор? Мовное вопрос? Питання. Какие питання вопросы сегодня будут вызначаться таки вибір людей? Следите за погодой. Как только похолодает и закончится наша золотая осень, и всем дружно станет холодно, главной темой будет, чем мы будем топить, с кем мы будем договариваться. И тогда, ну, на этой неделе, скорее всего, самой главной темой будет и внутренней политики, и внешняя, международной. Это как как э, впереди все-таки зима, чем, чем мы, Европа, как мы будем все-таки греть свои дома, потому что никто мерзнуть не захочет. И до ворожки на ходы. Александра Рашмидзилова, политолог, кандидат философских наук, была гостем нашей студии. Мы вдячны вам тоже.